Чего пожаловали? Ярослав, ты же у нас с заблудшими душами возишься. Вот нашли в лесу Маугли. Дикий совсем. Речь не понимает. Жалко на улице бросать. Дикий, говоришь? А в глазах блуд, как у городского. Язык человеческий ему неведом. Законом нашим пока не обучен, так что проявите снисходительность. Бать, чё ты перед ним распинаешься? У него ума, как у собаки. Как к человеческому языку привыкает, так заговорит скорее. А? Как бы и Слав 9 лет. Бабе слова не доволь. Надо же тебе имя дать. Кличку, как у собаки. Тума, ко мне. Тума, ко мне, Тума. По-людски назвать надо. Лесослав. Чего так? В лесу нашли. А, ну сойдет. Жаль, его в навозе не нашли. Такое имя придумал.